Медитация для снятия стресса и гармонизации с духами природы. Открываю порталы света для этой медитации и настраиваюсь на работу с высшими силами света. Открываю порталы высшим существам света, Небесному Отцу, в архангельскую, ангельскую систему, тонкому миру планеты Земля. Приглашаю духов природы, духов морей, рек и океанов, солнечные цивилизации для полной гармонизации моего состояния. Запускаю золотую пирамиду Метатрона. Она крутится по часовой стрелке в моем пространстве для настройки на вибрации любви, света и чистоты. Почувствуй, как вокруг тебя образуется золотая энергетическая пирамида. Ты входишь в пространство покоя, света и гармонии. Почувствуй свое тело и сделай глубокий вдох. И выдох. Представь, что с каждым вдохом ты вбираешь в себя спокойствие, а с каждым выдохом отпускаешь земную суету. Я открываю пространство света. Я приглашаю Архангела Михаила, высших наставников, духов природы и солнечных цивилизаций. Я открываюсь взаимодействию с тонкими мирами. Почувствуй, как крутится пирамида Метатрона. Чистая, золотая и сияющая ее энергия наполняет твои каналы светом. Ты находишься в светящихся энергиях архангелов, солнечных цивилизаций и духов природы. Вибрация воды обволакивает твое тело и твою ауру. Ощути, как шум воды наполняет твою энергоструктуру. Твоя нервная система начинает выравниваться. Твой гормональный фон стабилизируется. Начинай визуализировать, как энергия воды растворяет твое внутреннее напряжение и твои эмоции. Шум моря – это естественная частота вибраций Земли. Его колебания через звуковые волны стабилизируют эмоциональное поле человека, снимают стресс и выводят из состояния внутреннего хаоса. Ты входишь в состояние абсолютной гармонизации. Энергии, которые звучат в тебе, это энергии колебания планеты Земля. Энергии колебания
энергии воды. Ты входишь в гармонию с природой и в баланс с самим собой. Твои эмоции стираются. Ты соединяешься с духами воды, с духами пространства. Эти энергии благотворно влияют на рост твоего духа. Я запускаю 3 энергетических мощных потока. Золотой поток. Он идет по спирали сверху вниз. Он очищает твой разум, твое тело, твое сознание и твою энергоструктуру. Свизуализируй поток золотой энергии, поток безусловной любви Небесного Отца. Я запускаю 2-й поток энергии белого цвета. Он начинает заполнять все пространство вокруг и внутри тебя. Погрузись в абсолютный белый поток Отца всем своим телом, сознанием. Визуализируй, как начинает наполнять он каждую клеточку тебя на всех 3 планах. И я запускаю голубой поток энергии. Это потоки воды. Энергии воды, гармонизирующие тебя и твои эмоции. Свизуализируй все 3 потока. Они обволакивают тебя полностью. Поток белый, голубой и золотой. Они обволакивают твое тело, твою ауру и пространство вокруг тебя. Золотой поток идет сверху от источника, струится по позвоночнику, очищает, выравнивает и возвращает тебе сияние себя самого, своего духа. Белый поток входит в твое поле снаружи. Он полностью охватывает тебя. Это энергия божественной чистоты. Голубой поток поднимается из самого сердца планеты Земля. Это энергии воды. Они текут внутри тебя. Свизуализируй, как 3 этих потока встречаются в твоей груди, в твоем духовном сердце. Они вращаются, соединяясь в единое живое свечение. Ты в центре этого света. Ты внутри самого баланса. И баланс в тебе. Эти энергии активируют твои энергетические
центры. Ты вспоминаешь истинную себя, свою силу духа. Твое сердце раскрыто. Ты звучишь истинным светом. Ты соединяешься с духом. И ты вспоминаешь, ты не просто человек. Ты часть великого целого планеты Земля. Ты звук. Ты дыхание. Ты движение энергии. Ты свет. Свет энергии воды охватывает снаружи и внутри. Почувствуй единство. Его можно вспомнить. Ты находишься в состоянии гармонии. Тишина внутри тебя. В твоем теле покой. Все, что нужно, уже произошло. Все, что ты искал, внутри тебя. Ты и есть природа. Ты и есть свет. Истина в тебе. Эти энергии стабилизируют твою энергоструктуру, способствуют росту твоего духа и глубинному эмоциональному исцелению. Твое тело и твой дух входят в абсолютный резонанс с энергиями воды и планеты Земля. Входим еще глубже. Погружаемся в сознание света, в абсолютного себя. Себя истинного, в себя того, кто является светом Отца. Три энергии заполняют каждую клетку. Почувствуй, как растворяются твои энергетические блоки. В каждой чакре. Твои эмоции выравниваются, и наступает абсолютная тишина внутри тебя. Позволь своему духу слиться с ритмами воды, с дыханием самой Земли. Твоя энергия успокаивается, и ты становишься единым целым с природой этой удивительной планеты Земля. Наступает ощущение абсолютного и полного покоя. Твое ровное дыхание символизирует отпускание всех негативных планов, негативных энергий, негативных эмоций.
твои эмоции уравновешены. Твое состояние является состоянием абсолютного внутреннего света. Твое пространство стабилизировано. Твой дух в абсолютной гармонии. Ты находишься в целостности с природой, с энергиями стихии воды, с энергиями планеты Земля. Звук легких волн, их звуковые вибрации поддерживают твое новое состояние. Ты в абсолютном покое. Ты находишься в природных вибрациях энергии воды. С каждым твоим вдохом тело наполняется светом, а с каждым выдохом растворяется напряжение. В твоем пространстве духи ветров и океана, силы солнечных цивилизаций, которые принесли с собой энергию любви и света. С тобой Архангел Михаил, чья сила направляет и наполняет светом Творца. Почувствуй их присутствие рядом с собой. Почувствуй взаимодействие их энергий со своей энергоструктурой. Ты слышишь лишь шум моря. Звуковые волны водных стихий входят в резонанс с твоим телом. Каждая волна гармонизирует твою нервную систему. Визуализируй, как энергия воды, мягкая и текучая, обволакивает каждую клеточку твоего тела, смывает стресс, тревоги и напряжение материального мира. Ты сливаешься с ритмом океана. Ты растворяешься в дыханиях Земли. 3 потока энергий, золотой, белый и голубой, переплетены в твоей энергоструктуре и способствуют твоему внутреннему исцелению. Ты позволяешь этим потокам полностью проникнуть в тело и пространство. Уходят зажимы и тяжесть. Внутри только покой и тихая радость от единения с природой и дыханием планеты. Твои вибрации становятся светлыми и чистыми. Твоя душа вспоминает свою связь с тонким миром природы планеты Земля. Ты достигаешь состояния полной гармонии. Твой дух наполнился светом и любовью Творца. Пребывай в целостности с собой и с окружающим тебя миром. Благодарности к высшим силам за помощь, свет и любовь.
побудь в этом состоянии, наслаждаясь внутренним покоем себя. Настройся на вибрации жизни. И пусть шум волны смоет все напряжение, все заботы, все страхи.